Добрый день. Колокольчик однолетний. Колокольчик однолетний менее популярен среди цветоводов. В большинстве случаев выращивают многолетние сорта. Однако некоторые сорта однолетних цветов более красивы. Средний колокольчик высоту достигает до 100 сантиметров. Цветки бывают розового, синего, голубого и белого окраса. Цветение начинается в июне и продолжается по сентябрь. Встречаются сорта с крупными махровыми цветами. Однолетний. Низкое растение. Цветки светло-голубые. Цветение начинается в мае и продолжается по сентябрь. Дихотомический. Достигает высоту 20 сантиметров. Цветение обильное, цветки светло-фиолетовые. Кашмирский. Достигает высоту не более 10 сантиметров. Цветение обильное, но цветки мелкие, фиолетового окраса. И длинно-столбиковый. Является сильно ветвящимся растением с крупными до 4 сантиметров в диаметре цветками фиолетового цвета. Длинностолбиковый отличается обильным цветением. При своевременной обрезке может зацвести повторно. Правила выращивания однолетних колокольчиков мало чем отличаются от выращивания многолетних. Цветы не требовательны к почвам, но тяжелые почвы все же следует улучшать перед посадкой. Для этого в почву вносят песок или торф. Единственное, что не переносит цветы, так это переувлажнение почвы и застоя воды. Весной однолетние колокольчики подкармливают удобрениями, чаще всего азотными. Колокольчик однолетний размножают семенами. Посев семян осуществляют весной сразу в открытый грунт или в ящички. Может страдать от слизней. Всего вам доброго, успехов! И до свидания.